С Новым годом! Теперь официально. Ну что, обновились? Все круто? Настроение наверняка у всех расслабленное, поэтому долой уроки, расскажу забавную новогоднюю историю. Но все же с пользой для вас, потому что это будет как бы упражнение по аудированию. Устраивайтесь уютненько. У меня вот с собой сегодня водичка. Вы можете взять что-нибудь покрепче. И ушки на макушке. История называется «Как мы встретили Новый год». Спойлер, на улице, но не по собственному желанию. Итак, приключилось это несколько лет назад. Прекрасное новогоднее настроение, салаты, ощущение праздника на полную. Я с кучей подарков еду к друзьям, где мы должны были ими обменяться, наесться вкусняшек и дальше поехать отмечать наступление Нового года. Небольшое отступление. У меня друг музыкант, и он практически каждый Новый год проводит на сцене, даря людям хорошее настроение. А тем, кто с ним дружит, иногда удается это зрелище наблюдать и быть среди тех, кто эту порцию позитива получает. Так приключилось в тот год. Мы должны были поехать все вместе на его выступление и прямо там встретить Новый год. Дома было очень уютно и по-домашнему. Подарками мы обменялись до Нового года, рассыпались в благодарностях перед друг другом, нажелали друг другу приятностей, съели тазик оливьешки, а потом засобирались в путь. Отступление номер 2. Расскажу немного о себе. Есть у меня такая дурацкая черта – вечно куда-то опаздывать. Иногда мне кажется, что белый кролик из «Алисы в стране чудес» был списан с меня. Нет, я весь в делах, бегах и попыхах. Мне даже некогда сказать, что мне пора бежать. Но нет, меня в 19 веке в проекте еще не было. Временами мне хочется от этой привычки избавиться, потому что в момент, когда я куда-то бегу, за автобусом, по эскалатору, чтобы успеть забежать в метро, на день рождения к подруге или на прием к доктору, то, конечно, очень на себя злюсь, что в очередной раз не смогла выйти на 5 минут раньше, на 10, на 15 максимум. Ведь в таком случае я могла бы идти спокойно, никуда не спешить, не подскальзываться на льду и не раздражаться от того, что человек, который идет спереди меня, идет слишком медленно. Но с другой стороны, где-то в глубине души я понимаю, что я от этого получаю удовольствие. От чего? Я сама пытаюсь понять, но, наверное, для меня это своего рода игра. Называется «Приди вовремя, выйдя с опозданием». Есть в этом что-то эдакое. Но на важные и срочные встречи я почти не опаздываю, потому что понимаю, что конкретно в этом случае это не допускается. Но если есть вариант, что на меня никто не будет ругаться, потому что встреча все равно неформальная, то тут, как говорится, полчасами раньше, полчасами позже. Так произошло и в этом случае, но не только из-за меня, потому что у меня с некоторыми друзьями в этом плане полное понимание. Поэтому мы, естественно, опаздывали, но ехать вроде бы было недалеко, поэтому мы четко укладывались по времени. Только вот незадача, попали мы в пробку. Кстати, не знаю почему, мне кажется, в новогоднюю ночь пробок быть не должно, потому что все сидят либо дома, либо по ресторанам. Ну, явно не едут куда-то под бой курантов. Но, тем не менее, задержка наша увеличивалась. Наш музыкант должен был быть на сцене в 00:00, и у нас оставалось 15 минут. Напряжение слегка нарастало, но не сильно, потому что это не первое наше опоздание, и ощущение, в принципе, привычное. И вот пока мы доехали, пока припарковались, посмотрели в окно ресторана, а там уже идет выступление президента. Президент говорит всегда перед курантами, поэтому это явный признак того, что скоро наступит Новый год. Мы посмотрели на часы, и правда, было 23:57, то есть оставалось 3 минуты на то, чтобы друг успел подготовиться и выйти на сцену. Поэтому мы очень быстро попрощались и дружно побежали внутрь. Но поскольку, оказавшись внутри, мы с подругой остановились посередине, чтобы посмотреть на выступление президента, на нас упал взор охранника, которому стало вдруг интересно, кто мы такие и что мы здесь делаем. Ответ «мы с музыкантами и вас должны были предупредить» его не устроил. И как вы думаете, что он сделал? Да, он выставил нас на улицу, прямо в 00:00. Предлог был таков, что он ничего не знает, а столик мы не бронировали.
И это было ровно в 00:00, когда начали бить куранты, когда мы должны были с бокальчиком игристого орать «С Новым годом!». И у нас даже бенгальского огонечка не было. И вот мы стоим на улице, смотрим в окно, как все радуются и поздравляют друг друга с Новым годом. На сцену выходят музыканты, а вместе с ними и ключи от машины, в которой можно было бы погреться. И осознаем, что ближайшие 1,5-2 часа нам нужно провести на морозе. А мороз, на секундочку, в тот год был минус 15-20. Мы были в совершенно легкой одежде, в которую переоделись прямо перед выходом, потому что мы же себе немножко по-другому представляли этот вечер, да? Ну ничего, подумали мы, зато салюты посмотрим. Но так получилось, что мы оказались на таком изогнутом островке, откуда ни одного, я не преувеличиваю, ни одного салюта не было видно. А мы были в центре города, где практически с каждой точки запускают салюты. И еще мы были возле речки, где обычно холоднее, чем вдали от нее. Поначалу было очень смешно, хотя, наверное, это был истерический смех. Но потом стало очень холодно, и уже было как-то не до смеха. Зато мы встретили Деда Мороза, пьяненького, правда, и с сигаретой во рту. И все это время на нас поглядывал тот самый охранник. И даже однажды вышел и сказал, что мы можем зайти и погреться в тамбуре. Тамбур – это такая входная группа, что-то наподобие веранды. Но мы гордо отказались, выстояв и выдержав наш прекрасный Новый год. Новый год действительно был прекрасный. Несмотря на то, что мы были в холоде и в голоде, нам было очень весело друг с другом. Это было беспрецедентно, неожиданно, а охранника потом сильно отругали за то, что он нас не впустил, потому что, как выяснилось позднее, он все-таки об этом знал. Но почему повел себя подобным образом, непонятно. Но все закончилось хорошо. Продолжением празднования, но уже дома, в теплых шерстяных носках. Это был, пожалуй, самый запоминающийся Новый год и одна из тех историй, которая приличная, которую можно рассказать, если вы понимаете, о чем я. А у вас бывали случаи, когда в Новый год что-то выходило из-под контроля, и праздник шел не совсем так, как предполагалось? Давайте заполним комментарии веселыми новогодними историями, если у вас такие есть. Пишите, как вы обычно отмечаете этот праздник и отмечаете ли. И происходило ли что-то необычное во время празднования. Спасибо, что смотрели, а я с вами прощаюсь. Желаю вам набраться сил, хорошенько отдохнуть и с новыми намерениями вступить в Новый год. Пока!